Строительство это сложно и не перспективно. Да, это действительно сложно, но максимально перспективно. Плюсы огромные. Ты можешь путешествовать по миру, изучать архитектуру, общаться с множеством людей, компаний, которые заинтересованы с тобой работать. Кто-то даже конкуренты заинтересованы с тобой дружить и общаться. Если ты действительно нацелен дать качественный продукт с самой крутой архитектурой, дизайном, лучшими инженерными решениями, самым комплексным подходом, чтобы не исключать ни одного этапа, то тогда это правильный выбор, и ты на своем месте.